Здравствуйте, меня зовут Катышев Алексей Михайлович, я врач-невролог и сомнолог, специалист по расстройствам сна, член Российского общества сомнологов. И сегодня я продолжаю курс видеолекций под названием «О медицине сна простым языком». Сегодня мы разберем все существующие на данный момент методы лечения неосложненного храпа и синдрома обструктивного апноэ сна. На данном слайде представлены все существующие на настоящее время способы лечения неосложненного храпа и синдрома апноэ сна. Некоторые из этих методов малоэффективные, некоторые применяются крайне редко, а один вообще имеет лишь только историческое значение. Но мы подробно рассмотрим сегодня их все, кроме последнего. СИПАП-терапия является основным методом лечения синдрома обструктивного апноэ сна средней и тяжелой формы, и поэтому этому методу лечения мы посвятим отдельную лекцию. Начнем мы с общепрофилактических мероприятий, которые не потребуют от пациента никаких затрат. Лишний вес – это самая частая причина появления храпа и синдрома апноэ сна. Продолжение этой фразы кажется очевидным. Если полный человек страдает храпом или остановками дыхания во сне, то ему нужно похудеть. Но не все так просто. Набор массы тела провоцирует и усиливает апноэ, поэтому все жировые отложения скапливаются в тканях вокруг глотки и сдавливают ее, уменьшая просвет. Нарушение структуры сна при синдроме апноэ приводит к уменьшению его глубоких стадий. Именно во время них в организме должен синтезироваться гормон роста или соматотропин, который у взрослых отвечает за мобилизацию жира из депо и превращение его в энергию или мышечную массу. При тяжелой форме синдрома апноэ сна продукция гормона роста резко снижается. Это приводит к тому, что организм человека не может использовать свои жировые запасы. Он может их только копить. Так возникает порочный круг, который очень трудно разорвать. Учеными доказано, что при наличии храпа и синдрома апноэ сна уменьшение массы тела всего на 10% от исходной может улучшить параметры дыхания на 25-50%. При этом заболевание может перейти в более легкую степень тяжести. Допустим, человек весит 100 кг и у него обнаружена тяжелая степень остановок дыхания во сне – 30 апноэ в час. Сбросив свой вес всего на 10 кг до 90 кг, при самом благоприятном стечении обстоятельств его дыхательные параметры улучшатся на 50%, то есть останется всего 15 остановок дыхания в час. А это уже граница легкой и средней степени тяжести заболевания, при которой риски развития сердечно-сосудистых осложнений становятся минимальными. Понятно, что так повезет далеко не всем, и я привел такой случай в качестве примера. В ряде случаев при неосложненном храпе достаточно уменьшить массу тела на 5-7% для того, чтобы полностью устранить храп без каких-либо прочих вмешательств. Однако имеется и обратная ситуация. При увеличении массы тела на 15-20% от исходной, пациент из легкой степени апноэ сна может перейти в тяжелую. Смолы и другие вредные вещества табачного дыма вызывают хроническую химическую травму верхних дыхательных путей, что ведет к ее отеку и снижению тонуса мышц на уровне глотки, а это в свою очередь способствует прогрессированию храпа и апноэ во сне. Поэтому всем людям, которые имеют эти проблемы и курят, рекомендуется отказаться от вредной привычки. Однако резкое прекращение курения может повлечь за собой значительное увеличение массы тела, что может также усугубить тяжесть храпа и апноэ сна. У пациентов с ожирением сначала необходимо добиться существенного уменьшения массы тела, а лишь потом решать вопрос о прекращении курения. Тем, кто не готов к радикальному решению, следует максимально сократить число выкуриваемых сигарет или перейти на электронные сигареты. В крайнем случае не курите за 2 часа до сна, а после последней выкуренной сигареты или непосредственно перед сном тщательно в течение 20-30 секунд прополощите горло растительным маслом, например оливковым, чтобы смыть вредные продукты сигаретного дыма со слизистой оболочки глотки. Алкоголь обладает двойным отрицательным действием при апноэ сна. Во-первых, он действует как миорелаксант, и это приводит к расслаблению глоточной мускулатуры и более частому спадению дыхательных путей. Во-вторых, этанол повышает порог реакции мозга на неблагоприятные раздражители.
В этой ситуации остановки дыхания длятся дольше и развивается более выраженная гипоксия, недостаток кислорода. Если человек весом в 70 кг принял на ночь 200 грамм водки, то нарушения дыхания во сне, которые у него имеются, становятся тяжелее в 2 раза. При тяжелой степени остановок дыхания во сне прием значительных доз алкоголя перед сном увеличивает риск летального исхода. Таким образом, желательно прекратить или существенно ограничить потребление алкоголя непосредственно перед сном. Запомните правило. За 1 час организм обезвреживает 15 мл чистого алкоголя. Это 40 грамм водки или 100 грамм вина. Исходя из этого, подсчитайте, сколько спиртного и за какое время до сна вам можно употреблять. Неосложненный храп и синдром апноэ сна легкой степени часто являются позиционно зависимыми. При этом пациент на боку может практически не храпеть, а на спине у него отмечаются громкий храп и остановки дыхания во сне. Это обусловлено западением языка, особенно у пациентов с ретрогнатией и или микрогнатией, маленькой и смещенной назад нижней челюстью. В этой ситуации наиболее эффективным будет позиционное лечение, которое включает в себя 3 основных пункта. Пункт 1. Обеспечить сон в положении на боку. Для этого на ночной пижаме или майке в области между лопаток пришивается карман, в который кладется какой-нибудь твердый предмет – теннисный мячик или детский кубик. За рубежом люди часто используют специальные рюкзачки или пояса, которые надевают перед сном. На слайде пример такого пояса. В этом случае каждая попытка лечь на спину будет оканчиваться пробуждением и поворотом на бок. В начале применения этого метода возможно ухудшение качества сна, особенно у лиц, привыкших спать на спине. Однако в течение 3-4 недель вырабатывается стойкий условный рефлекс не спать на спине. Пункт 2. Обеспечить возвышенное положение изголовья. Можно наклонить всю кровать при помощи невысокой в 10-15 см подставки, которую необходимо установить под ножки кровати с головного конца. В этом случае вся кровать оказывается несколько наклоненной. Или же приподнимается только головная часть кровати, по аналогии с функциональной медицинской кроватью. Приподнятое положение туловища уменьшает западение языка даже в положении на спине. Более того, жидкость в организме смещается к низу, что приводит к уменьшению отечности слизистой на уровне носа и глотки, увеличению их просвета, а соответственно и уменьшению храпа. Не следует использовать для обеспечения возвышенного положения головы туго набитые большие подушки, так как при этом туловище, как правило, сползает с подушки, а голова сильно наклоняется, что может даже усилить храп. При очень тяжелом апное сна человек может спать только сидя. У меня был один пациент, который рассказывал, что засыпал в положении лежа, а посреди ночи мог проснуться в сидячем положении. При этом он не помнил, как и когда садился. Пункт 3. Правильный выбор подушки. Голова должна располагаться максимально параллельно туловищу. Для достижения этого в идеале желательно использовать небольшие плоские подушки или специальные анатомические контурные подушки с утолщением под шеей. Поначалу подушка может показаться не очень удобной, но через непродолжительное время сон на ней станет комфортным. Снотворные и транквилизаторы дают практически тот же эффект, что и алкоголь. В описании ряда снотворных и транквилизирующих препаратов прямо написано, что препарат противопоказан при тяжелом синдроме задержки дыхания во сне или противопоказанием является ночное апноэ, установленное или предполагаемое. Таким образом, применение бензодиазепинов, наподобие феназепама и других, строго противопоказано. При необходимости использования снотворных средств предпочтение лучше отдавать короткому курсу Z-гипнотиков, которые не оказывают существенного влияния на дыхательную функцию у пациентов с легкой степенью синдрома апноэ во сне. Препаратами выбора при бессоннице при остановках дыхания во сне средней и тяжелой формы являются блокаторы центральных H1 гистаминовых рецепторов или препараты мелатонина. Они хоть и малоэффективны, об этом мы говорили в 11-й лекции цикла «Медикаментозное лечение инсомнии», но все же лучше, чем ничего.
Тем более бессонница у человека с тяжелой формой синдрома апноэ во сне скорее исключение из правил. Ведь, как мы помним, людей с таким заболеванием чаще беспокоит выраженная дневная сонливость. Храпящие люди часто спят с открытым ртом. Это происходит рефлекторно из-за затрудненного прохождения воздуха через глотку или при нарушении носового дыхания. Удерживатели нижней челюсти препятствуют открытию рта во сне и способствуют изменению воздушной струи. Данный метод лечения наиболее эффективен при неосложненном храпе, особенно при позиционно зависимом, у лиц без нарушения носового дыхания. К сожалению, при синдроме апноэ во сне такое лечение будет неэффективным, так как никак не влияет на просвет верхних дыхательных путей. Одним из ведущих механизмов развития храпа является ослабление тонуса мышц глотки. Чтобы вернуть его к норме, рекомендуется делать специальные упражнения, укрепляющие мышцы глотки и языка. Во многих случаях при неосложненном храпе это неплохо помогает. При подготовке к данной лекции в различных источниках я насчитал больше десятка упражнений, которые рекомендуют выполнять при храпе. Но в большинстве источников всегда фигурируют 4, которые я и предлагаю вашему вниманию. Остальные упражнения, если вам интересно, можно без особого труда самостоятельно найти в интернете. Упражнение 1 обеспечивает увеличение тонуса мышц мягкого неба и небного язычка, а также тренировку мышц языка, смещающих его вперед. Упражнение 2 обеспечивает тренировку мышц нижней челюсти, выдвигающих ее вперед. Если мышцы натренированы, то даже в расслабленном состоянии, во сне, они поддерживают определенный тонус и смещают указанные структуры вперед, обеспечивая увеличение просвета глотки и уменьшение храпа. Упражнение 3 вызывает тоническое напряжение жевательных и глоточных мышц, которое сохраняется в течение 20-30 минут. Это существенно уменьшает храп в начальной фазе засыпания, что может благоприятно сказаться на состоянии партнера по кровати, у которого появляется достаточно времени, чтобы заснуть. Заниматься необходимо 2 раза в день, утром и вечером, не менее чем по 10 минут. Вечерние упражнения следует выполнять за 10-20 минут до сна. Однако следует помнить, что устойчивые результаты появятся только через 3-4 недели регулярных ежедневных занятий. Надо заметить, что далеко не все пациенты с усердием делают гимнастику от храпа или могут выполнять упражнения неправильно, что снижает результативность. Для облегчения задачи и обеспечения объективного контроля за тренировкой был придуман специальный тренажер мышц мягкого неба и глотки. Прибор называется СНОР. Он представляет собой электронное устройство с датчиком давления, к которому присоединяется трубочка. Трубка помещается в рот в определенном положении, с опорой на мягкое небо. Далее пациент плотно сжимает трубку губами и делает всасывающие движения, как будто пьет коктейль из трубочки. Происходит напряжение и тренировка мышц мягкого неба и глотки. Степень напряжения и, соответственно, интенсивность тренировки отражается на смартфоне или планшете, к которому подключен прибор. Все данные по тренировкам сохраняются в памяти прибора, что позволяет объективно контролировать достигнутый прогресс. Производитель уверяет, что уже через неделю можно ощутить положительные сдвиги, а после проведения полного курса тренировок 20 сеансов по 10 минут 1 или 2 раза в день, в ряде случаев удается на долгие годы избавиться от неосложненного храпа. При синдроме апноэ сна данное устройство малоэффективно. Предлагаю посмотреть рекламный ролик, в котором объясняется механизм действия тренажера. Как говорится, лучше 1 раз увидеть, чем 100 раз услышать. Здравствуйте. Мы разработали новую технологию, чтобы помочь вам избавиться от храпа. Наше инновационное устройство называется СНОР. СНОР подключается к смартфону и делает мышцы вашего мягкого неба сильными. Позвольте объяснить, как это работает шаг за шагом. Причиной храпа является ослабление мышц внутри полости рта, которые образуют мягкое небо. Вот где расположены мышцы мягкого неба. Край мышц мягкого неба висит свободно внутри вашей гортани.
Если эти мышцы слабы, то во время сна данные мышцы начинают вибрировать под натиском потока воздуха при дыхании. Это, в свою очередь, производит звук храпа. По сути, храп и является результатом слабости мышц. Однако, как и любые мышцы в нашем теле, мы можем сделать мышцы мягкого неба сильными и упругими. Как только это произойдет, мягкое небо перестанет вибрировать во время сна, и храп исчезнет. Это именно та функция, которую выполняет устройство Snore. Тренирует мышцы мягкого неба и делает их сильными. В результате храп исчезает. Для того, чтобы любые мышцы стали сильными и упругими, вы должны их тренировать. Прибор Snore имеет трубку, которая устанавливается во рту. При всасывании воздуха через трубку ваши мышцы мягкого неба тренируются. Включите программу, и вы увидите на экране смартфона в реальном времени, насколько сильно ваши мышцы напряжены. Устройство Snore тестирует ваши способности, регулирует сложность упражнений и развлекает вас во время периодов отдыха. Каждый день тренировка занимает 10 минут. После одной недели использования устройства вы заметите, что храпите намного меньше. После следующих 2 недель обучения храп полностью исчезает. Причина в том, что ваши мышцы мягкого неба стали сильнее и крепче. Наша технология обеспечивает длительный и 100% эффект. Вы не будете храпеть в течение многих месяцев после работы с нашим устройством. Итак, что мы предлагаем? 3 недели веселых тренировок на дому и гарантированный успех в избавлении от храпа. Спасибо за внимание. Если храп вызван нарушением носового дыхания, например, насморком, узостью носовых ходов, то ситуационно улучшить носовое дыхание можно с помощью применения специальных носовых полосок для расширения носовых ходов, например, Breathe Right. Эти полоски, обладающие пружинистыми свойствами, приклеиваются к крыльям носа, раздвигают их и существенно облегчают носовое дыхание. Предсказать эффективность полосок достаточно просто. Надо попросить пациента захватить крылья носа кончиками пальцев и развести их в стороны. Сделать несколько вдохов-выдохов через нос. Если человек ощущает значительное облегчение дыхания, то полоски могут помочь в улучшении носового дыхания ночью и облегчении храпа. Наклейки являются одноразовыми и устанавливаются на всю ночь. Применять их можно постоянно или ситуационно, когда нужно максимально облегчить храп. Сейчас на своих экранах вы видите инструкцию по применению таких пластырей от храпа, однако предлагаю посмотреть видео, как это работает, что называется, вживую. Каждая полоска упакована отдельно. С одной стороны полоска пропитана клеем и закрыта защитным слоем, который удаляется, а сама полоска приклеивается на спинку и крылья носа. Полоска обладает пружинящим действием, за счет которого раздвигаются крылья носа. Подобным действием обладают и расширители носовых ходов, которые перед сном устанавливаются в эти самые носовые ходы. Они бывают самых разных размеров, цветов и форм, но выполняют одну единственную функцию – делают просвет носовых ходов шире. Естественно, при синдроме апноэ сна они не помогают, так как никак не препятствуют спадению дыхательных путей на уровне корня языка или глотки. Исключительно привлекательной является идея лечить храп лекарственными препаратами. Не нужно затрачивать никаких усилий. Принял таблетку и все нормально. Многолетний опыт научных исследований в этом направлении позволяет заявить, что пока никаких таблеток или капельниц, действительно устраняющих храп или остановки дыхания во сне, не существует. Однако в настоящее время активно рекламируется множество различных средств от храпа, вы их сейчас видите на своих экранах. Неужели производители этих спреев обманывают своих покупателей? Здесь следует отметить, что большинство из этих средств являются не лекарствами, а биологически активными добавками – БАДами, в которых содержатся различные растительные компоненты.
а к БАДам предъявляется существенно меньшее требование к доказательной базе их фармакологической эффективности, чем к лекарствам. В связи с этим в серьезной медицинской литературе практически нет работ, которые объективно оценивали бы их эффективность. Можно только с уверенностью сказать, что данные средства не дают эффекта при апное сна. В ряде инструкций по применению это прямо написано в разделе противопоказаний. При храпе у пациента часто утром отмечается сухость во рту, боль в горле, охриплость голоса, скопление трудноотделяемой слизи в глотке. В отношении этих симптомов спреи от храпа могут давать определенный эффект, так как большинство из них содержат различные масла, обладающие смягчающим действием. Но наличие большого количества растительных компонентов в этих средствах может давать и побочные эффекты, в частности аллергические реакции. Приблизительно четверть всех пациентов с храпом и синдромом апноэ сна страдают аллергическим ринитом, при котором часто отмечается аллергия на пыльцу растений и другие растительные аллергены. В настоящее время наибольшая доказательная база по эффективности при храпе имеется у местных интраназальных кортикостероидов. С патогенетической точки зрения их применение вполне оправдано. Храп представляет собой звуковой феномен, образующийся при биении стенок глотки друг от друга. Это приводит к хроническому воспалению и отеку тканей всей носоглотки, что в свою очередь ухудшает носовое дыхание. Кроме этого, у храпящих пациентов чаще отмечается аллергический ринит. Как известно, топические кортикостероиды обладают противоаллергическим, противовоспалительным и противоотечным действием. Таким образом, данные препараты обеспечивают комплексное положительное воздействие, особенно если храп сочетается с аллергическим ринитом или другими проявлениями респираторной аллергии. Топические интраназальные кортикостероиды в настоящее время являются основными фармакологическими препаратами, которые применяются при неосложненном храпе. Следует, однако, еще раз подчеркнуть, что при наличии синдрома апноэ во сне, особенно средней или тяжелой формы, никакие фармакологические препараты не обеспечивают должного эффекта. В последние годы на рынке появились электромеханические подбуживающие устройства против храпа. Они могут иметь различный форм-фактор. Приборы в виде наручных браслетов улавливают звуки храпа и посылают слабые электрические или механические импульсы, которые раздражают нервные окончания на руке и таким образом подбуживают мозг человека, заставляя его сменить позу. Выпускается достаточно много разновидностей таких приборов под различными торговыми марками. Ремешок против храпа носит как обычный нагрудный ремень. На обратной стороне ремешка со стороны спины находятся два электрода, а в блоке управления на груди установлен датчик положения. Как только прибор фиксирует положение человека на спине, электроды начинают посылать электрические импульсы. Человек реагирует на них и изменяет положение тела. Маска для сна выявляет храп в режиме реального времени и борется с ним, деликатно подавая импульсы в виде вибрации. Устройство против храпа в виде беспроводной гарнитуры фиксируется на левом или правом ухе. Во время использования устройство проверяет наличие звуков храпа и колебаний, которые передаются через кости черепа. Как только прибор распознает звуки и колебания, он отправляет импульсы из звука или из звука и вибрации в ухо. Интенсивность этих импульсов постепенно увеличивается до достижения необходимого результата. В ответ на импульсы мускулатура шеи напрягается, а дыхательные пути открываются. Дыхание успокаивается и звуки храпа уменьшаются. Дополнительно возможны изменения положения. Как мы видим, все эти приборы срабатывают на храп и делают сон храпящего человека поверхностным на некоторое время, и человек перестает храпеть. Или же в ответ на срабатывание такого будильника пациент может сменить позу, например, перевернуться со спины на бок. Фактически получается, что данные устройства не обладают каким-либо лечебным действием, а лишь подбуживают пациента в ответ на возникновение храпа и, образно выражаясь, заменяют локоть жены. Если же человек храпит всю ночь и во всех положениях тела, то данный прибор будет срабатывать всю ночь и постоянно будить храпящего. Таким образом, эти устройства неприменимы при постоянном храпе и синдроме апноэ сна.
Еще одним недостатком этих приборов является то, что они могут срабатывать не только на храп самого пациента, но и на храп партнера по кровати. Представьте, захрапела жена, а электрический разряд получили вы. Еще одно направление лечения храпа и синдрома апноэ сна – применение внутриротовых приспособлений. Их придумано великое множество. Внутриротовое устройство Extra-Lor было разработано в 1997 году. Приспособление напоминает детскую соску с чашеобразным лепестком на конце, который касается кончика языка. Пациенты могут самостоятельно применять данное устройство. По мнению разработчиков, основным механизмом действия Extra-Lor является фиксация языка в определенном положении и предотвращение резонансных колебаний языка и структур глотки. Однако некоторые врачи объясняют лечебный эффект рефлекторным раздражением мышц языка и глотки, при котором происходит уменьшение вибраций мягкого неба. В подмосковном клиническом санатории Барвиха было проведено единственное исследование эффективности данного устройства. Было выяснено, что оно эффективно при неосложненном храпе, неоднозначная эффективность отмечалась при синдроме апноэ сна легкой и средней степени тяжести, у одних пациентов отмечалась положительная динамика, у других изменений не отмечалось, у третьих даже регистрировались некоторые ухудшения параметров дыхания. У пациентов с тяжелой степенью остановок дыхания во сне применение устройства не оказывало какого-либо положительного влияния. У людей с хронической носовой обструкцией применение Extra-Lor вызывало значительное ухудшение нарушений дыхания. Давайте теперь посмотрим рекламный ролик этого устройства. Устройство Extra-Lor создано для того, чтобы помочь людям, страдающим от храпа, преодолеть этот недуг. Вот смотрите, на первый взгляд он напоминает детскую пустышку. И это не случайно, потому что вот этот большой фиксатор, в случае как и с детской соской, служит для того, чтобы не дать проглотить прибор во время сна. Второй фиксатор поменьше, располагается между зубами и губами человека, для того, чтобы вот этот ложемент фиксировал язык в правильном положении. Вообще-то Extra-Lor помогает справиться не только с храпом, но и с внезапными остановками дыхания во время сна, а при длительном использовании даже со скрежетом зубами. Естественно, перед использованием Extra-Lor необходимо сполоснуть, а после использования промыть чистой водой. Другим видом внутриротовых приспособлений от храпа являются термолобильные аппликаторы или капы, которые нагреваются в кипящей воде, становятся мягкими, далее устанавливаются на верхнюю челюсть, а нижняя челюсть закрывается выдвинутой вперед. Устройство затвердевает и в последующем при установке во рту смещает нижнюю челюсть кпереди. Желательно, чтобы первую регулировку такой капы проводил врач-стоматолог. Термолобильные аппликаторы эффективны при неосложненном храпе и легкой форме синдрома апноэ сна, особенно у пациентов с ретрогнатией или микрогнатией. К плюсам таким устройств можно отнести то, что их можно моделировать неограниченное число раз и невысокую цену. Однако при длительном применении КАП возможно возникновение боли в области височно-нижнечелюстных суставов, расшатывание и смещение зубов, гиперсаливация, то есть повышенное отделение слюны. Давайте посмотрим, что же из себя представляют термолобильные капы и как ими пользоваться. Разберем это на примере капы Sonite. Инновационная капа против храпа. Устройство Sonite. Инструкция по использованию. Спасибо, что выбрали наше устройство – инновационную капу против храпа. Это устройство полностью повторяет все анатомические особенности прикуса, поэтому идеально подходит для борьбы с храпом. На подготовку капы к использованию вам потребуется около 10 минут. В каждой упаковке есть подробная инструкция. Внимательно ознакомьтесь с инструкцией, мерами предосторожности и противопоказаниями. Извлеките капу из коробки, примерьте ее перед зеркалом. Попробуйте выровнять устройство относительно зубов так, как будете делать это при установке. Для выравнивания положения устройства используйте регулирующий ориентир. Для первичной установки вам потребуется 2 емкости для горячей и холодной воды, часы или секундомер, пластиковая или силиконовая шумовка.
Доведите примерно 500 мл воды до кипения и залейте ее в первую емкость. Наполните холодной водой вторую емкость. Поместите устройство в горячую воду на 3 минуты. Не забудьте засечь время. Окуните устройство в емкость с холодной водой на время менее 1 секунды. Держа устройство за белый лоток, поднесите его к верхнему ряду зубов. Крепко нажмите пальцами на белый лоток, вжимая верхние зубы в зеленый желоб. Зафиксировав верхние зубы в зеленом желобе, крепко прикусите зубами зеленый выступ. Задержите устройство во рту на 30 секунд, пока оно затвердевает. Нельзя улыбаться, пока устройство не затвердеет. Челюсти не должны двигаться. Как вы видите, капа гармонично смотрится на лице. Устройство готово к использованию. Капа с вашим слепком только для вас. Ну вот такая реклама. Правда, непонятно, что рекламировали, капу или девушку. Классические внутриротовые репозиционирующие аппликаторы устанавливаются на верхние и нижние зубы и обеспечивают смещение вперед нижней челюсти. Это приводит к увеличению передне-заднего размера глотки и облегчению или устранению неосложненного храпа и синдрома апноэ сна легкой и даже средней степени тяжести. Понятно, что такие аппликаторы особенно эффективны у пациентов с ретрогнатией или микрогнатией. Установка подобных устройств требует длительной работы квалифицированного стоматолога, так как они изготавливаются по слепкам зубов и имеют специальные механические приспособления, позволяющие постепенно титровать степень смещения вперед нижней челюсти на протяжении нескольких недель до получения желаемого результата. Несомненным преимуществом применения аппликаторов при храпе и синдроме апноэ сна является их социальная приемлемость, так как устройство полностью помещается в полость рта и окружающие его не замечают. Однако далеко не всем такие устройства подходят. Существует довольно большое число противопоказаний к установке внутриротовых приспособлений. Также недостатком является и дороговизна подобных устройств. В нижней части экрана вы видите варианты строения механической части таких аппликаторов. И это только представлена линейка одной фирмы – Somnomed. На самом деле разнообразие подобных устройств просто поражает. И последняя категория внутриротовых приспособлений для устранения храпа и синдрома апноэ сна – это удерживатели языка. В устройстве предусмотрена ямочка, куда язык укладывается так, что поддерживается в слегка высунутом положении в течение всей ночи. Механизм действия связан с увеличением просвета дыхательных путей. Переносится лучше, чем капы, но основная проблема – частое выпадение изо рта. Эффективно в отношении неосложненного храпа и легкой формы остановок дыхания во сне. Данный метод лечения практически не применяется. О нем не рассказывали, когда я проходил обучение по сомнологии, не говорят на научных конференциях по медицине сна, которые я регулярно посещаю. Единственное упоминание об удерживателях языка в русскоязычной литературе мне удалось найти в книге Александра Моисеевича Вейна и Михаила Гурьевича Полуэктова «О храпе серьезно», вышедшей в 2003 году. Картинку с изображением этого устройства также было непросто найти. Однако удерживатели языка до сих пор за сущие копейки можно приобрести на Алиэкспрессе. Главным источником звуков храпа является небный язычок. Мысль об излечении от храпа путем удаления этого придатка осенила хирургов давно. Оперативные вмешательства для лечения храпа и синдрома апноэ во сне стали применяться с 50-х годов прошлого века. Сейчас на своих экранах вы видите виды хирургических методик, которые в настоящее время применяются с целью избавления человека от храпа. Целью всех этих оперативных вмешательств является максимальное увеличение просвета верхних дыхательных путей, которое достигается путем удаления увеличенных небных миндалин, это называется тонзилэктомия, удалением небного язычка, уволотомия, сшиванием передних и задних небных дужек, подтягиванием и уплотнением мягкого неба. Оно происходит вследствие ожога мягкого неба,
лазерного, холодового, радиочастотного или химического с последующим воспалением и подтягиванием тканей при заживлении. Я не являюсь лор-врачом, поэтому лишь кратко расскажу о каждом методе и покажу картинки, чтобы было понятно, как это выглядит. Классическое хирургическое вмешательство подразумевается, что операция выполняется с помощью скальпеля, хотя разрез тканей можно выполнять и другими методами, например, лазером. Для начала рассмотрим нормальное строение полости рта. Интересующие нас при храпе анатомические структуры обозначены на рисунке. Это парные передние и задние небные дужки, между которыми расположены миндалины, непарный небный язычок и мягкое небо. Первый вариант оперативного вмешательства – это палатофарингопластика, которая подразумевает удаление небных миндалин плюс сшивание между собой передних и задних небных дужек при оставлении небного язычка. Второй вариант операции – увулопалатопластика, сшивание передних и задних небных дужек плюс удаление небного язычка. Увулопалатофарингопластика – это наиболее радикальная операция, при которой происходит удаление небных миндалин, сшивание передних и задних небных дужек плюс удаление небного язычка. Помимо классического хирургического вмешательства с помощью скальпеля на анатомические структуры полости рта, в первую очередь на мягкое небо, можно воздействовать другими агентами. Лазерная пластика – это воздействие на мягкое небо лазером, который вызывает дозированный ожог, после которого мягкое небо подтягивается и уплотняется. Криопластика – это воздействие на мягкое небо холодом. Радиочастотная абляция или сомнопластика – это внутритканевое воздействие на мягкое небо или же на корень языка, носовые раковины волнами определенной частоты через специальный проводник. Инъекционный метод или сноропластика – это введение в ткани мягкого неба специальных препаратов, вызывающих химический ожог. В России практически не используется. В 2001 году была разработана методика установки с помощью специального пистолета в толщу мышечной ткани мягкого неба 3 имплантов пилар. Это полимерные нити длиной 18 и диаметром 1,5 мм. Установка импланта провоцирует воспалительную реакцию, которая ведет к формированию фиброзной капсулы вокруг имплантов. По мере стихания воспаления происходит разрастание соединительной ткани, что приводит к уплотнению мягкого неба и снижению его колебаний. К хирургическим операциям третьего эшелона, когда предыдущие вмешательства не привели к уменьшению храпа и апноэ, относят сложные методики, направленные на увеличение просвета верхних дыхательных путей. Существуют операции по переносу точек прикрепления некоторых мышц с одного места кости на другое. Например, подбородочно-язычной мышцы, которая после этого сильнее оттягивает основание языка вперед. Просвет дыхательных путей после такой операции увеличивается на 3-5 мм. Некоторые хирурги предлагают изменять положение подъязычной кости или даже рассекать ее, чтобы изменять угол натяжения глоточных мышц, которые к ней крепятся. Какие же эффекты могут наблюдаться после хирургического лечения храпа и синдрома апноэ сна? Самый лучший вариант – это, конечно же, полное выздоровление. Однако на такой результат можно надеяться только в случае неосложненного храпа. Эффективность около 90%. Так как устраняется податливость стенок дыхательных путей. При легкой степени синдрома апноэ сна эффективность составляет уже около 50%, и то только в том случае, если основной причиной остановок дыхания были увеличены небные миндалины. При средней и тяжелой степени заболевания положительный исход наблюдается не более чем в 20% случаев. Временное улучшение связано с частичным устранением причины апноэ, а также с травматичностью операции. Зачастую после нее пациенты не могут нормально принимать пищу в течение 1-2 недель и, соответственно, теряют в весе 10% и больше от исходного, что, как мы уже знаем, приводит к улучшению дыхательных параметров на 25-50%. Следует отметить, что лор-врачи считают положительным эффектом именно 50% улучшение дыхательных параметров после операции.
То есть, если изначально у человека был индекс апноэ-гипопноэ 40, а через несколько недель после операции осталось 20 остановок дыхания в час, то лор-врачи посчитают такой случай успешным. А то, что у человека все еще сохраняется средняя степень тяжести синдрома апноэ сна, их никак волновать не будет. После заживления раневой поверхности и возвращения к обычному режиму питания масса тела набирается, а иногда даже превышает дооперационные значения. И заболевание возвращается в исходную степень тяжести, а в ряде случаев может даже становиться более тяжелым. Отсутствие эффекта наблюдается в том случае, если избыточное мягкое небо является не основной причиной храпа и эпизодов апноэ. Если причинами остановок дыхания во сне является ожирение, сдавление дыхательных путей извне, ретро- и микрогнатия, спадение дыхательных путей на ниже лежащих уровнях, на уровне корня языка или надгортанника, затруднение носового дыхания или другие причины, о них мы подробно говорили в предыдущей лекции, обязательно посмотрите ее, то оперативное вмешательство на уровне глотки практически не улучшает ситуацию. И, наконец, возможно даже ухудшение состояния. При развитии послеоперационных осложнений может появиться гнусавость голоса или попадание пищи в дыхательные пути, фарингостеноз – это послеоперационный рубцовый стеноз глотки, западение языка во время сна вследствие избыточного удаления тканей мягкого неба. Да, если удалить больше, чем надо, то ничем хорошим это не закончится. Еще одной проблемой операции от храпа является то, что лор-врачи перед операцией не отправляют пациентов к сомнологам и не проводят инструментальную диагностику синдрома апноэ сна. Они сразу предлагают выполнить операцию, мало заботясь о последствиях. А пациенту постфактум уже невозможно доказать, что операция не помогла или наступило ухудшение. Сравнить-то не с чем. За несколько лет практики ко мне неоднократно приходили люди, которым в разное время были выполнены различные виды операций по поводу храпа, которые не помогли. При обследовании у них выявлялась тяжелая степень синдрома апноэ сна. Выводы делайте сами. В свете всего вышесказанного необходимо ориентироваться на стандарты Американской академии медицины сна по хирургическим вмешательствам на верхних дыхательных путях при синдроме апноэ сна у взрослых, особенно учитывая отсутствие российских рекомендаций со стороны Минздрава по лечению данного заболевания. Первое. Лазерная уволопалатопластика обычно не приводит к нормализации индекса апноэ-гипопноэ, так как не наблюдается существенного улучшения после данной операции, а также существует вероятность ухудшения состояния, имеются потенциальные проблемы, связанные с послеоперационной болью и осложнениями, то рутинное применение данной процедуры противоречит интересам пациента. Второе. Лазерная уволопалатопластика сравнима по эффективности с уволопалатофарингопластикой при лечении неосложненного храпа. Третье. Пациенты, у которых предполагается применение лазерной уволопалатопластики для лечения храпа, должны проходить соответствующее клиническое и инструментальное обследование с целью исключения расстройств дыхания во сне, включая синдром апноэ сна. Четвертое. Пациенты должны быть информированы о возможных рисках и осложнениях лазерной уволопалатопластики, а также о наличии альтернативных методов лечения и степени их эффективности. Если же все-таки пациент доверился рекламе «Избавим вас от храпа всего за один сеанс в амбулаторных условиях без всяких осложнений», то я настоятельно рекомендую. Первое. Провести диагностику нарушений дыхания во сне до и через несколько, обычно через 4-6 месяцев после оперативного вмешательства. Второе. Проинформировать пациента обо всех возможных методах лечения храпа и синдрома апноэ сна. Например, показать ему эту лекцию. А также об эффективности этих методов. Третье. Разъяснить пациенту возможные осложнения, связанные с оперативным лечением. С 2014 года в мире постепенно стала внедряться новая методика лечения синдрома апноэ сна. Терапия методами стимуляции верхних дыхательных путей,
Upper Airway Stimulation. Механизм действия такого лечения основывается на стимуляции электрическими импульсами подъязычного нерва и его ветвей, что вызывает повышение тонуса дыхательной мускулатуры и не дает спадаться верхним дыхательным путям. Сам нейростимулятор вживляется под кожу подключичной области по типу кардиостимулятора. От него идут электроды в область шеи к подъязычному нерву. Еще один электрод может устанавливаться в четвертое межреберье и стимулировать диафрагму, если у человека имеется центральное апноэ. Этот метод лечения достаточно успешен, но не всем пациентам можно имплантировать нейростимулятор. Есть определенные критерии отбора, поэтому такое лечение доступно не всем. По состоянию на май 2020 года в России данный метод терапии синдрома апноэ во сне не применяется. Давайте посмотрим видео, на котором показан принцип действия нейростимулятора. Система Aura 6000 была создана для уменьшения количества эпизодов блокирования дыхательных путей путем усиления мышечного тонуса языка во время сна. Система Aura 6000 состоит из подкожного нейростимулятора, соединенного с 6 электродами, закрепленными вокруг подъязычного нерва. Во время сна нейростимулятор посылает мягкие электрические импульсы подъязычному нерву. Эта нейростимуляция позволяет вернуть мышечный тонус ослабленным мышцам языка, предотвращая спадение неба и блокирование дыхательных путей. Когда дыхательные пути открыты и воздух опять беспрепятственно поступает к легким, нормальный сон восстанавливается. Говоря о лечении синдрома апноэ во сне, нельзя не упомянуть о таком методе лечения, как установка постоянной трахеостомы. Такой способ избавить человека от остановок дыхания во сне сейчас имеет лишь историческое значение, однако он применялся до 80-х годов прошлого века. На своих экранах вы сейчас видите, как выглядит человек с постоянной трахеостомой. Это инвалидизирующая операция, которая значительно снижает качество жизни человека. Трахеостому нужно постоянно закрывать, чтобы не пугать окружающих, постоянно ухаживать за ней, потому что через трахеостомическую трубку очень легко может проникнуть инфекция непосредственно сразу в трахею или легкие, минуя защитный барьер в виде миндалин и слизистой рота и носоглотки. Голос человека с трахеостомой становится очень тихим, отверстие приходится плотно закрывать, чтобы иметь возможность вообще вести беседу. Сейчас на слайде представлена схема работы трахеостомы. В шее делается отверстие, куда вставляется трубка. При спадении дыхательных путей на уровне глотки ночью человек начинает дышать через эту самую трубку, что называется в обход. Предлагаю вам посмотреть, как разговаривает человек, у которого установлена постоянная трахеостома. Миф, что все экстрасенсы, после битвы экстрасенсов начинают зарабатывать миллионы, и как сами масле катаются. Неправда. Нет, это очень большая работа, очень тяжелый труд. Если ты работаешь действительно через совесть, я не верю в гороскопы, которые говорят, что вот все тельцы вот такие. И вот у всех тельцов на всем вот огромном нашем земном шаре вот такая вот ситуация. Как видите, девушке приходится закрывать шею платком и дополнительно зажимать трахеостомическое отверстие пальцами, иначе ее голос будет еще тише. Поэтому очень хорошо, что с появлением СИПАП-терапии этот метод лечения ушел в прошлое. СИПАП-терапия или терапия постоянным положительным давлением в дыхательных путях является общепризнанным и основным методом лечения синдрома обструктивного апноэ сна средней и тяжелой степени. Эффективность и безопасность СИПАП-терапии подтверждены многочисленными контролируемыми исследованиями, а также почти 40-летним опытом клинического применения у десятков миллионов пациентов по всему миру. Считается, что на данный момент более 50 миллионов человек в мире используют данный метод лечения. Метод был разработан в 1981 году, но пока ничего более эффективного для лечения остановок дыхания во сне так и не придумано. Поэтому этому способу лечения мы посвятим отдельную лекцию. Там есть о чем поговорить. Ну и подытоживая все, о чем мы сегодня говорили, предлагаю вам сводную таблицу, в которой представлены все методы лечения неосложненного храпа и синдрома апноэ во сне и степень их эффективности.
Можете поставить видео на паузу и ознакомиться повнимательнее. В целом, если у человека тяжелая форма остановок дыхания во сне, у него по сути только один выход – СИПАП-терапия. При средней степени заболевания, помимо СИПАП-терапии, появляются альтернативы в виде снижения массы тела, тренировки мышц мягкого неба и глотки, установки репозиционирующих КАП квалифицированным стоматологом в случае выраженных аномалий нижней челюсти и имплантация нейростимулятора. Не выполняется на территории России. Но самый большой выбор способов лечения существует при неосложненном храпе и легкой форме синдрома апноэ сна, в том числе и при позиционно зависимых формах. Поэтому так важно в случае возникновения храпа обратиться к специалисту, который подберет тот способ лечения, который поможет именно вам. Ну и напоследок хотелось бы поговорить о методах лечения храпа и остановок дыхания во сне, которые не работают. Даже в 21 веке находятся люди, которые осознанно, находясь в светлом уме и твердой памяти, пытаются вылечить язву желудка картофельным соком, гангрену подорожником, коронавирус имбирем и чесноком, а храп печеной морковью. Какие же методы точно не помогут при храпе и остановках дыхания во сне? Клипсы антихрап. В рекламе утверждается, что если поместить клипсу в нос, вы перестанете храпеть. Якобы она стимулирует особые активные точки в носу, выключающие храп. А если она магнитная, то у нее есть дополнительные преимущества. Неизвестным науке методом она способствует насыщению крови кислородом. Увы, научные исследования не доказали эффективность подобных клипс. Внутриносовое устройство микросипап. Устройство представляет собой две силиконовые канюли, которые вставляются в носовые ходы и при дыхании создают положительное давление верхних дыхательных путей наподобие СИПАП-аппарата. Подобный аппарат под названием микросипап iRing действительно разрабатывается с 2015 года. Однако продаваемые сейчас устройства состоят из силиконовых канюль и пластикового корпуса, в котором находится поролоновый фильтр. Поэтому подобный девайс только способен очищать вдыхаемый воздух от пыли, не более того. Молитвы от храпа. Никакие молитвы или магические обряды не помогут вам избавиться от храпа или остановок дыхания во сне. Народная медицина. Народные рецепты, такие как погружение кубиков льда в пупок храпящего перед сном, морковная ботва, капустная кочерышка, а также уринотерапия никак не работают. Среди народных средств есть два, которые можно попробовать при неосложненном храпе с некоторой надеждой на успех. Первое – это закапывание в нос нескольких капель облепихового масла перед сном. Масло распространяется по слизистой, смазывает носоглотку и препятствует слипанию ее стенок. Иногда это помогает, особенно курильщикам и людям, чей храп вызван чрезмерной сухостью воздуха. Второй способ – это прием отваров и настоев некоторых растений – лимонник, женьшень и элеутерокок. Они оказывают тонизирующее действие, способствуют меньшему расслаблению мышц глотки во время сна. Некоторые люди после их приема начинают меньше храпеть, а некоторые и вовсе перестают, потому что, напившись бодрящих эликсиров, попросту не могут заснуть. Нет сна – нет храпа. На сегодня это все. В следующей лекции мы поговорим о СИПАП-терапии синдрома обструктивного апноэ сна. Лекцию читал врач-сомнолог Катышев Алексей Михайлович, член Российского общества сомнологов. Благодарю вас за внимание и до новых встреч!